Так, у нас здесь пациент с 48 лет, но, смотрите, перегородка была сделана, аденоиды остались. Аденоиды. Вот они прям второй-третьей степени, но есть герб, есть хронический танзелит. Берем. Здесь была симметрия. И вот с этой стороны аденоиды. Но это амилизация еще произошла, так они отечные большие. Поэтому берем как причина шапа. Миндалины, аденоиды. Друзья, комментарий к последнему рилс. Через неделю пациент пришел на осмотр, и мы сегодня анализировали гистологию. У него были удалены, кроме проведенной аденотомии, еще и миндалины. Что мы получили? Папилломатоз, актиномикоз и заключение о хроническом наличии хронического воспаления в миндалинах. Поэтому в данном случае удаление миндалин не только является частью операции по лечению храпа, но и необходимостью удаления хронического очага инфекции. Пациент с прошлого видео, у которого аденоиды удаляли, смотрим через неделю после операции. Здесь рассекали спайку, делали вазотомию. Идем на носоглотку, видим небольшой фибриновый отек. Аденоиды удалены, на этом месте все уйдет и аденоидов не будет. Здесь. Посмотрим еще как раз результат. Основная проблема это было лечение храпа. Закрывайте немножко ротик. Вот так у нас идет. Удалили миндалины, ниши распались, не сохранилось. Закрыть рот, чуть-чуть приоткрыть, и вот так будет выглядеть мягкое небо. Заживет. Все это сформируется, но уже есть переднее и заднее расстояние, расширение боковое, поэтому ниши зарубцуются, затянутся, и результат будет через 2-3 месяца и по храпу, и по носовому дыханию.